Я сейчас еду с выставки «Салон каминов» и думаю, и понял, что нахрена покупать обычные камины, когда с 2024 года есть огромное количество теплоемких каминов. Что такое обычный камин? Светит, но не греет. Железка, обложенная тонким, может быть, слоем камня или плиточкой, прогорел и все, холодно остывает. Теперь у покупателя за те же деньги есть возможность купить с толстым камнем, из чугуна 200-500 килограмм, то есть различные варианты, хоть кирпичом обкладывай, вариантов каминов с огромным большим стеклом, с красивым горением, но они будут еще отдавать тепло всю ночь. Офигительный резервный источник тепла. Во. И мне чертовски приятно, что я, в общем-то, стоял со своей колоннадой, успешно усопшей, у истоков всего этого дела. Ребята, берите только теплоемкие камины. Вещь!